Больше не для меня сердце твое стучит. Видимо, нет огня, но не горит, не горит. Не хватает силы мне взять тебя насилием. Только небо синее даст ответ. Если бы простила ты и меня любила, но небо говорит мне: любви твоей больше нет. Любви твоей больше нет. Любви твоей больше нет. Я снимаюсь в клипе. Дамы и господа, смотрите клип. А, вы уже, наверное, посмотрели, потому что вы стоите. Здравствуйте. Что тебе делают? Ну все, Олег, я не знаю. Что просто? Что мужчина такой? Что просто? Что от меня хотите? Что просто? Что от меня хотите? Сама ты тяжелая хрень! Алену возьми! Вот она спрашивает. Что, вы посчитали математики? Ты снимаешь? Я стою. Ты просто стоишь? Да. Я вам объяснил, как было. Как настроение? Прости меня, я к тому, что у тебя... Голод у Майрис. Наоборот, маленькая такая. Да. У тебя жалил кисти, да? Да, нормально. Мне нравится. Сейчас. Алё, ну как вообще настроение? Как вот, что ты ждёшь от этого клипа? Ой, жду красивые, красивые картинки, мальчики выросли. Верхний, так, но мы... Клип про любовь. Живем. Вот музыка вам все диктует. Угу. И нежненький, нежненький поцелуй. Надеемся, всем зайдет. А, высылаю, я ж не могу выслать. Смотри, Владик, в этой обуви заходить можно только на белую. Здесь ходить уже мне нельзя. И еще забавный факт со съемок. Эти кроссовки Влада, мы с ним как-то год прожили. Я впервые вижу их чистыми в своей жизни. Кроссовок отдай мальчику. Ты все снимаешь, что ли? Да, дед. Давай, Арк, не разговаривай, боже, камеру включили, давай уже работать. Клейм. Ты говоришь, как будто это моя работа, Русик, блин. А я помощником вызвался, блин. Так надо? Это я обрываю, Русик. Давай быстрее. Товарищ режиссер, какие ожидания от видеоработы? Ой, я волнуюсь всегда, я так не знаю, что отвечать. Будет очень красиво, но я надеюсь. Потому что мы сняли, мы очень вообще довольны. Кажется, что будет красиво. И будет жалко прощаться со всеми материалами, которые нас снимали. Я уже чувствую это. Все, можно готовиться уже. Я по ночам не засыпаю с тех пор, когда ты от меня ушла. И по тебе не страдаю. Я просто временно схожу с ума, да. Я временно схожу с ума, да. Я временно, да. Я временно схожу с ума, да. Я временно. Любви больше нет, и все перемены стираются временем. Дарит сансет, последний закат. Я схожу с ума временно. Камера идет, поджигаем розу. Уходим с той арти. Ага. Поднимаешь. Столько слов и столько слез, только мы с тобою врозь. Словно пуля нас насквозь. Расставание, овердоз. Стал врагом, ночь. Потерял теперь сон в клочья. Душа на многоточия. Чья ты теперь только не моя. Может под утро приснишься мне и застанешь мне рукой свет. Знаю, что это мой ранний любви бред. Любви твоей больше нет. Любви твоей больше нет. Дрыщ. Ходит, костями своими светит. Я тебе говорила, что ты вот это вот такой вот ходишь, ну, больше кушай. Я это никогда не слышал. Ты послушался ее, да? Нет. Да послушался, послушался. Да, щеки вон какие. Так, я не понял, мы уже это прошли давно. Они, походу, нет. Они там, да.
Даня, уверенный взгляд. Работаем. Сережа, и пошли. Идем, смотрим перед собой. Хорошо. Достаешь фотоаппарат. Чик. Достал фотоаппарат. Одел на шею фотоаппарат. Чик. Варя. Достаешь телефон. Смотришь телефон. Сережа проверяет фотичек. Чик. Проверил фотик. Проверил. Варя глянула на Сережу, убрала телефон. Сережа чик, глянул на Варю, развернулся. Ага, улыбайся ему. Да, догоняй его, догоняй. Нажал, высветил уроки. Ты вообще для времени изменений, Сережа, вы сами видите. Я снял брекет, я подстрелил. А Влад стал птицей. Влад стал феникс. Рубрика «Интересные факты с Decide Web». В этом же зале снимался клип «Танцы с упадом», который играет сейчас в зале. Вместе с нами! Так что, ребята, Сережа чувствует, что он на сцене. Так что, ребята, те, кто ходят в Decide Studio, зал «Пик». У нас здесь прям снимался клип «Танцы с упадом». Меня еще тогда не было, я снимался на другой локации, и там в телевизоре вы можете на меня посмотреть. Да. Потому что это мой первый клип Decide Web. Так, Владик, готов? Девочка, кстати, написала, а ты что, покинул группу Decide Band? Тебя просто на выступлении 10 ноября на челлендже не было. Бенд выступал, а ты нет. Я где ты был? Не знаю, на сцене, наверное. Глаза пепла проведу. Ну что, в глаза пепла? Я в принципе пепла. Если любить, то тепло. Если сгорать, то временно. Больше не для меня сердце твое стучит. Видимо, нет огня, но не горит. Не горит. Не хватает силы мне взять тебя насилием. Только небо синее даст ответ. Если бы простила ты и меня любила, но небо говорит мне: любви твоей больше нет. Любви твоей больше нет. Любви твоей больше нет. Я по ночам не засыпаю с тех пор, когда ты от меня ушла. И по тебе не страдаю, я просто временно схожу с ума. Да, я временно схожу с ума. Да, я временно. Да, я временно схожу с ума. Да, я временно. Любви больше нет, и все перемены стираются временем. Дарит сансет последний закат, я сажу с ума временно. Столько слов, столько слез, только мы с тобою врозь. Словно пули нас насквозь, расставание, овердоз. Стала врагом ночь, потерял теперь сон в клочья. Душу на многоточия, чья ты теперь только не моя. Может под утро приснишься мне и застанешь мне рукой свет. Знаю, что это мой ранимый бред. Любви твоим больше нет. Любви твоим больше нет. Любви твоей больше нет. Я по ночам не засыпаю с тех пор, когда ты от меня ушла.
просто временно схожу с ума. Да, я временно схожу с ума. Да, я временно, временно. Да, я временно схожу с ума. Да, я временно, временно. В городе падал дождь утром и ночью. Ты меня уже не ждешь, а я люблю тебя. Не мол, хватает сил мне, все тебя насилием. Только небо синее даст ответ. Если бы простила ты и меня любила, но небо говорит мне. Больше.